Расцвела сирень, черемуха в саду. На мое несчастье, на мою беду. Я в саду хожу, хожу, да на цветы гляжу, гляжу. 29 апреля 23 года. 6:30 утра. Дождь со снегом, причем еще сильнее, чем мы вышли в 6 часов. Только был дождик. А сейчас вообще, кажется, на фоне елок видно, что идет снег. Снег с дождем. И моя бедная собака. Ну, мы уже идем домой. Мы все дела сделали и идем домой. Да, Тоби? Тоби? Тобушка? Домой, домой. Идем домой. Только я к цветку притронулся рукой. Слышим голос я, любимой, дорогой. После 20-градусного тепла, солнечных дней практически целый месяц. Вот дождь со снегом идет. Но все равно птички поют. Собака, конечно, вся никакая. Но все равно. Всем приятных выходных. Не забудьте подписаться. Иногда выкладываю что-то интересное. Всего доброго. Спасибо за внимание.